Всем привет! Сегодня вторая часть видео о привычках. Как и обещала, делюсь своими приемами, которые помогают мне выработать их у себя и, конечно же, у своей семьи, для того, чтобы порядок в доме держался как можно дольше, а уборку нужно было делать как можно реже. Если вы не видели первое видео, ссылка на него будет в конце. Поехали! Для начала очень важно четко и по справедливости распределить обязанности в семье, учитывая, конечно, возраст и наличие времени у каждого. Заранее решить, кто будет выносить мусор, пылесосить, поливать цветы, чтобы не спорить и не выяснять ежедневно, кто, что и почему это вдруг именно он должен это делать. Суть в том, что каждый будет регулярно выполнять одно и то же действие, и со временем оно незаметно для него войдет в привычку и совершенно перестанет напрягать. Иногда кажется, что легче и быстрее сделать все самой и избежать этого нытья и скандалов. Но если футболка, брошенная под кровать, через 2 дня волшебным образом оказывается чистой в шкафу, а грязная чашка телепортируется со стола сама, то привычка вырабатывается здесь только у меня, и причем очень плохая – ходить за всеми убирать. Поэтому, если я вижу какой-то непорядок, то вежливо прошу его автора встать и убрать самому. И так ему и говорю: я не из вредности тебя заставляю это делать, а для того, чтобы у тебя выработалась привычка. И настроение ни у кого не портится. К сожалению, на выработку привычки уходит не один день, а иногда и не 1 месяц, и пропускать их выполнение нельзя. И чтобы не забывать самой и не напоминать постоянно всем, достаточно установить в календаре напоминания или будильник с ежедневным повторением. И со временем вы заметите, что дело сделано даже раньше, чем прозвенел будильник. Если мы заранее не знаем время, в которое должно выполняться действие, то помогут милые напоминания в виде записочек в том месте, мимо которого не пройдешь. Если привычка состоит из множества мелких заданий, например, собираться с вечера включает в себя много пунктов, то на первое время, чтобы ничего не упустить, можно подготовить чек-лист. Это как пошаговый рецепт какого-то блюда. Особенно хорошо это срабатывает с детьми, потому что слово «убирать» для них слишком общее. Им нужны четкие и понятные пошаговые инструкции и подсказки. А еще такой чек-лист избавит маму от необходимости быть надзирателем. Для того, чтобы заменить плохую привычку, можно создать для нее какие-то препятствия. Например, на время передвинуть подальше журнальный столик, убрать стул, на котором скапливается гора одежды, а заставленные вещами поверхности можно чем-то занять, чтобы не было даже возможности поставить туда какой-нибудь предмет. Если вещи нужно возвращать на место в переполненный хламом ящик, который уже невозможно закрыть, или на самую верхнюю полку шкафа, из которой все вываливается на голову, то требовать от членов семьи возвращать все на свои места бесполезно. А если вещи распределены логично, по категориям, а не рассеяны по всему дому, то найти вещь или вернуть ее на место будет проще и, возможно, не понадобится никаких привычек. При организации хранения вещей, особенно не своих, нужно по возможности учитывать уже существующие привычки, чтобы никого лишний раз не переделывать и не перевоспитывать. Я уже однажды показывала, как использовала этот принцип у ребенка на выдвижной полке рабочего стола, которую он приспособил под мусор, черновики и бумажки. Я заняла пространство этой полки лотком для хранения тетрадей, установила туда коробочку для мусора, и проблема была решена. Со взрослыми и подростками может сработать техника «посоветоваться». Нужно попросить их подсказать, куда им будет удобнее повесить ключи, положить сумку после тренировки, чтобы освободить им полку или прикрутить крючок. Таким образом, они потом будут просто обязаны класть туда вещи, ведь это же они сами так решили. Тем более, что это действительно окажется удобно. Но даже если организовать все вещи в доме очень удобно, первое время все будут по привычке искать их на старом месте и замучают нас вопросами, где и что у нас лежит. Поэтому можно на время подписать места хранения, пока все не привыкнут и не запомнят, где что находится.
И эти надписи нужны не столько для того, чтобы взять вещь, сколько для того, чтобы вернуть ее на нужное место. А когда все привыкнут, наклейки можно будет снять. Хорошо работает и метод присоединения новой привычки к уже существующей. Например, несколько раз в день мы в любом случае заходим в ванную. И к этому можно привязать привычку делать по ходу 2-минутную уборку. Мы уже и так здесь, руки уже и так мокрые, не надо себя поднимать, заставлять. Осталось побрызгать краны моющим средством, и пока вы будете чистить зубы, налет на кранах растворится сам. А в следующий раз можно уделить пару минут, чтобы протереть зеркало или раковину, выбросить пустые баночки и так далее. Конечно же, для этого моющие средства всегда должны быть под рукой в очень легком и быстром доступе. И когда в свой выходной заходишь в ванную и видишь, что убирать здесь нечего, у тебя появляется мотивация поддерживать эту привычку. Не стоит требовать от своей семьи изменить все привычки в один день. Гораздо эффективнее работать над одной, пока она не автоматизируется, и не обращать особо внимания на все остальное. Иначе можно столкнуться с сопротивлением, и эффект будет полностью противоположный. Я всегда в своих видео показываю, как легко и быстро можно все обустроить. Но сейчас скажу, что выработать привычку, особенно не у себя, вообще ни на секундочку не легко и не быстро. Это адский труд. Но поверьте, оно того стоит. С помощью правильных привычек можно раз и навсегда решить множество бытовых проблем. Перестать ссориться из-за мелочей, освободить свои выходные дни. Потому что когда нелюбимое занятие становится автоматической привычкой, оно перестает нас напрягать, и происходит какая-то магия. Нам становится легче это сделать, чем не сделать. Поэтому, чтобы не потерять мотивацию, награждайте детей, награждайте себя. Все должны почувствовать выгоду от этого. Используйте высвободившееся время по выходным для развлечений, для путешествий, но только не для уборки. Пусть ваши дети видят маму не с тряпкой в руках, а с улыбкой на лице.